эфире «Актуальное интервью». В студии для вас работает Наталья Гусева. Здравствуйте. И наши сегодняшние гости – учитель истории и обществознания Костеревской средней школы номер 3 Елена Николаевна Лысенкова. Здравствуйте, Здравствуйте. И ее ученица 11 класса Костеревской средней школы номер 3 Виктория Михайлова. Здравствуйте, Виктория. Виктория совсем недавно стала победителем регионального этапа интеллектуальной гуманитарной олимпиады «Умники и умницы» земли Владимирской. Да? Да. Это был региональный этап. И, насколько мы знаем, сейчас мы в процессе беседы это выясним, Виктория у нас принимает участие на федеральном этапе. Вот. Виктория, Елена Николаевна, расскажите, пожалуйста, как же так получилось, что Виктория стала участвовать в программе «Умники и умницы»? Как это было? У нас ежегодно проходит интеллектуальная олимпиада «Умники и умницы» земли Владимирской. В ней участвуют десятиклассники. И по приказу Управления образования и в этом году тоже мы участвовали в этой олимпиаде. И Вика стала победителем на школьном этапе, призером на муниципальном районном этапе и прошла дальше для участия в областном, то есть региональном этапе. Там она показала хорошие знания. Виктория, вы любите историю, другие науки. Как получилось, что вы такой высокий результат показали? Да, история действительно является самым неотъемлемым, наверное, составляющим моей жизни. Но я хочу, конечно, сказать, что я бесконечно благодарна за то, как преподает ее Елена Николаевна, потому что на истории мы изучаем не просто факты, даты, мы на самом деле рассматриваем историю с позиции биографий. Один из великих людей сказал, что история — это и есть биографии. И благодаря этому я и понимаю историю. Мне она интересна, потому что история создана для того, чтобы мы не совершали тех ошибок, которые были в прошлом. И на самом деле я хочу привести пример цитаты Петра Аркадьевича Столыпина, который сказал: «Вам, господа, нужны великие потрясения, нам нужна великая Россия». И, наверное, этому и нужно следовать. История создана, чтобы мы не совершали ошибок. Для этого я ее изучаю. Как проходил региональный этап? Трудно ли это было? Какие у вас были соперники? Сколько их было всего? На региональном этапе ребята приехали из всех районов области. И сначала было, конечно, страшно. Я не знала, у кого какие способности. И нужно было пытаться анализировать, кто как играет, чтобы попытаться все-таки выйти и стать победителем. Но потом я понимаю, что у многих уже есть ордена, и мне нужно как-то выходить из этого положения. И я начала поднимать руку, меня начали спрашивать. То есть я одна из первых, кто тянул руку. И порой были такие вопросы, что никто не мог на них дать ответа. И я отвечала. Конечно, были иногда неправильные ответы. У меня было 2 штрафных очка. Но были достаточно сложные вопросы. Даже Юрий Павлович сказал, что для этих вопросов нужны только смекалка. Тут не нужны точные знания, здесь нужна смекалка, чтобы попытаться анализировать эти события. Наверное, для этого такая игра проходит, стимулирует в том числе и интерес, да, к саморазвитию, чтобы ты пришел домой, открыл, поискал, нашел ответ этот, возможно, дошел до него своим умом или как-то по-другому. Вот. Конечно, книг было прочитано очень много. Даже, пусть на региональном этапе была одна тема, но книги нужно было читать, смотреть фильмы, знать актеров, которые играли Петра Первого, знать какие-то... Широкий кругозор. Знать какие-то мелочи про его жизнь, имена. Даже имена слуг нужно было знать, чтобы хорошо выступить. Да. Карты местностей, где был Петр Первый, знать города, памятники. Многое нужно было знать. Виктория, а с каким чувством ехали на этот региональный этап? У вас сначала, может быть, было страшновато, потом вас что-то окрылили, эти первые успехи. Как это все проходило? Кто-то вас поддерживал, может быть, преподаватель присутствовал вместе с вами? Конечно, Елена Николаевна присутствовала на всех этапах игры, и я за это благодарна.
поддерживала меня мама. Она постоянно делала мне викторины. Вика, давай вечером с тобой сделаем опрос по теме. А мне было иногда не очень хотелось. Отдохнуть, да. Я даже на школьном этапе я не совсем хорошо готовилась. Не настолько, как, например, на региональной, на федеральной. И я смотрела фильмы, и благодаря этим фильмам я и вышла в региональный этап, потому что все вопросы были по культуре, не было исторических. Я помню, как я была рада, что мне попался Высоцкий из фильма «Араб Петра Великого». Я сразу узнала. И также медали все были. Ну, мне было это интересно в начале игры изучать. А потом уже нужно было, конечно, изучать факты войны северной, азовских походов. В общем, вы погружались уже глубже. Да, то есть нужно было уже исторические события учить, которые действительно сыграли важную роль в истории развития государства, политики. А какой приз был на региональном этапе? Это что-то дает, может, к поступлению к вам? Или это просто статус определенный? Приятно? Конечно, был приз 10 дополнительных баллов к поступлению в ЛГУ на гуманитарные специальности. И конечно, ректор нас ждет, там дал нам наставление, что приходите, развивайте область. Есть ребята, которые пойдут, они не пойдут учиться в Москву, они сразу сказали, что в ЛГУ пойдут. Виктория, вы прошли финал, да, на региональном этапе, вы стали победительницей. Да. А сколько соперников примерно вы обыграли? У меня были достаточно сильные соперники, и в Москву я уже поехала только с мальчиками. А мальчики, про мальчиков могу сказать только то, что это действительно умные дети, потому что кто-то писал олимпиаду «Покори Воробьёвы горы», кто-то участвует в филологических олимпиадах, кто-то занимается уже в ЛГУ целенаправленно на специальность, на факультет. Что помогает вам выигрывать вообще, участвовать, изучать дальше? Вы не сказали, достаточно, я уже высокий уровень вот такой заняла в области, и хватит. Нет. Может быть, у вас стимул был, может, педагог вас направлял и мотивировал? Нет, наверное, не принципиально, что я занимаю какой-то статус. Я понимаю, что то, что я делаю, может сделать каждый человек, каждый ребенок. Но для этого нужен, наверное, интерес к тому делу, которым ты занимаешься, любить это дело. Также не нужно лениться, и нужно стремиться к познанию этого предмета. Например, история, это, для некоторых это может показаться сложным предметом, потому что много информации, как ее сгруппировать в своей голове, как вместить, анализировать. Но если ты читаешь, если ты пытаешься вникнуть, например, в век, то у тебя он запоминается, и ты можешь сказать о нравах людей, о событиях, которые там происходили, о быте, который там существовал. Просто у Вики уже сложилась система историческая. Все, она уже мыслит поэтапно, она понимает, что, когда, как это было. Она слишком много уже знает. Елена Николаевна, вообще наши талантливые ученики – это еще и большая ответственность. Как вы вообще справлялись с этим стрессом, когда поддерживали свою ученицу? Было ли такое, когда, например, Вика не могла правильно ответить, а вы-то знаете, и вы очень волновались? Или когда она превосходила ваши ожидания? Расскажите немножко об этом. Я вообще не справляюсь с стрессом. Я вообще не стрессоустойчивый человек. Я нервничаю за нее так, лучше бы я там была. И когда я увидела на Олимпиаде, на региональном этапе, нужно было быстрее всех поднять руку. Вот ты сидишь, руки у тебя, то есть ты знаешь... Физическое движение. Да, и когда я у нее за спиной, она сидит там передо мной. И когда я вижу, что у нее выиграют на руке, все, я думаю, сейчас я подберусь, сейчас я ей. Вот. А потом она уже все поняла. Я смотрю, эта рука у нее уже пошла, она ее заносит до того, как он спросил, она у нее поднимается сразу. Все, она поняла, она проанализировала. То есть у человека настолько замечательный аналитический ум,
Она понимает сразу, как нужно. Ей нужно несколько минут Вики, чтобы сориентироваться в ситуации и дальше уже идти в бой. То есть эта девочка создает впечатление сначала очень уверенного в себе человека, а потом, когда с ней выходят на татами, грубо говоря, видят, что перед ними очень сильный боец. Вот сначала мы, когда приехали в Москву, заскакиваю вперед, Вика приболела. И настолько было нехорошо. Это в первый день Олимпиады, потому что дорога, дождь, погода такая еще, вот, и съемки. И она первый день, ей было очень тяжело. Ребенок вечером пришел, там, что она себе говорила, я не знаю, но к утру это был другой человек, он пошел в бой. Совсем по-другому она уже играла, она уже не боялась, все. И ночь хватило, одной ночи, чтобы она взяла себя в руки, выспалась, скорее всего. Я спросила, ты плохо спала? Она говорит, нет, я спала хорошо. Молодец. Ну, а теперь послушаем эту версию Виктории. Виктория, тяжело ли было на федеральном этапе посмотреть вот в глаза своим соперникам, экспертам и так далее? Как это было? Вот, кстати, про соперничество. Я могу сказать, что «Умники и умницы» — это не борьба, не соперничество. И когда мы вошли в студию, Юрий Павлович сразу дал наставление: вы не соперники, вы дипломаты, потому что дает возможность поступить в МГИМО, откуда выходит уже великий дипломат, например, Сергей Викторович Лавров. И нам сказали, что «Умники и умницы» — это дипломатия. Дипломатия — это война мирными средствами. И нужно не пытаться обыграть своего соперника, нужно просто проанализировать и понять его не то что недостатки, а слабые стороны, да. И то, где он не сможет ответить, если ты знаешь ответ, то ты должен отвечать. Ты должен тянуть руку. И даже бывало так, что, например, я знаю, что не ответит мальчик, потому что он на самом деле не проходил эту тему. Он занимался уже углублением военной истории Петра Первого. Я смогла ответить на этот вопрос и получила орден. Также Юрий Павлович говорил, что когда я уже вышла на дорожке, он сказал: «Виктория, это же не поражение, а победа». И он сразу дал мне наставление идти именно на желтую дорожку. Ну, я, конечно, волновалась из-за конкурса красноречия, и у нас еще была... Ну, я не могу сказать... Я очень хорошая женщина, ректор Псковского университета, и она давала наставления уже в процессе конкурса красноречия, анализировала каждое сказанное человека и сказала, что у меня не было структуры, но все равно я заняла второе место, и у меня была возможность выбрать дорожку. Но мальчик, который занял первое место, он выбрал красную дорожку, а мне дали право пойти на желтую дорожку. И, наверное, благодаря этому я и вышла в полуфинал, потому что на красной дорожке все равно нет права на ошибку, а на желтой еще есть возможность сделать что-то не то. Но я, конечно, не воспользовалась этим правом. И Юрий Павлович сразу сказал, что я должна выиграть, то есть я должна пройти на этой желтой дорожке. Также Юрий Павлович спросил, много ли в моей области, в моем городе умных детей. Там некоторые дети говорили, может быть, из-за стресса. Нет, только я. Но я сказала, что очень много детей умных, потому что, иногда нет возможности где-то проявить себя, и вот, может быть, в этом проблема. Но я, конечно, благодарна и проекту «Умники и умницы», что они дают проявить свой потенциал человеку. И также Юрий Павлович сказал, что «Умники и умницы» — это семья, и это дело всей его жизни, благодаря которому он находит юных Ломоносовых на необъятных границах нашей Родины. То есть необыкновенно вдохновляет этот человек развиваться и идти дальше. Ну и вот, наверное, вы убедились тоже сейчас под прицелами камер, да, здесь в студии, как это тяжело. То есть мало того, что ты должен обладать знаниями, ты должен проявить реакцию, чтобы обогнать своих соперников, ты еще должен справиться со стрессами. То есть под светом софитов, камер ты должен отвечать. Расскажите немножечко о кухне, как проходили съемки на федеральном уровне, сколько это длилось, были ли какие-то перерывы, какие-то факты нам расскажите.
Мы приходили в 12 часов в Останкино, в студию уже заходили, и до 9 часов вечера сидели там. Вот эта программа, которая идет буквально полчаса. Да, наверное, некоторые думают, что мы готовимся до 12 часов, читаем книги, успеваем, на самом деле мы просто спим, и потом сразу собираемся, потому что что-то делаем и сразу бежим туда. То есть там еще некоторое время занимает дорога в студию, и туда уже заходишь и понимаешь, что как-то все уже по-родному, когда уже во второй день приходишь. Все уже знаешь. В первый день, конечно, было тяжело, потому что, не знаешь, куда идти, что делать. А уже во второй день уже становишься свободным и в общении с людьми. Кстати, я хочу сказать про участников, про ребят, которые приехали. Это, удивительные люди, приехали с разных уголков нашей страны. И со многими ребятами, конечно, было тяжело расставаться. Я встретила много людей, у которых разные интересы, разные взгляды на жизнь, но не было той злости, например, которая иногда присутствует в олимпиадах, в борьбе. И очень, конечно, было больно расставаться. И Юрий Павлович сразу сказал, что умники и умницы — это семья. Во-первых, это семья, и вы должны дорожить каждым. И вот каждым моментом, который там происходит, пусть вы не пройдете в следующий финал, зато вы здесь были, вы показали себя, вы показали свое умение выйти вот из зоны комфорта. Во-первых, это еще и выход из зоны комфорта, потому что когда ты находишься постоянно в объективе камеры, 9 часов, даже ЕГЭ, никакой ЕГЭ не сравнится, да, с таким напряжением. Конечно, тем более 3 дня еще. Голодные. Еще 3 дня были съемки, то есть по 9 часов 3 дня. Выходишь из зоны комфорта, когда еще ты видишь людей, которые приходят участвуют в роли судьи. Это, конечно, удивительно. И люди приходили очень умные, известные, например, Елена Малышева и Олежка, но больше всего мне запомнилось, конечно, проректоры МГИМО, потому что они давали достаточно сильные наставления, полезные советы, которые действительно пригодятся в жизни, и даже некоторые такие советы можно сделать девизом жизни, Например, по которому они следуют. Ну, обиды у вас нет на жюри, что там когда-то они, может, не оценили. Нет, я об этом не они... задумывалась, я сразу искала причину в себе. Они действительно справедливо судили, но, конечно, когда пришла Елена Малышева, она сразу сказала: ребята, вы все гении, я даже не смогу стоять здесь и что-то говорить, я не смогу ни на один вопрос ответить, даже не смогу просто поздороваться во время конкурса красноречия. И иногда ребенок волнуется, и нужно что-то сделать с этим. И она видит, что ребенок может ответить, у него есть потенциал, у него есть знания, и она дает, дает возможность. Разряжает обстановку, да? Даже иногда ребенок ответил на половину вопроса, но ему дали орден, ему дали право пройти. Там вот дорожки, там, если ты отвечаешь правильно, то ты проходишь уже в следующие. Следующий шаг. Да, следующий шаг делаешь. Давали такие возможности, но иногда, конечно, попадались строгие судьи, которые действительно справедливо судили, пытались задавать даже дополнительные вопросы, но не всегда на них можешь ответить, тем более вопросы, которые не связаны с темой. И вот у меня девочка знакомая есть, участница «Умники-умницы», она осталась одна на зеленой дорожке, но получилось так, что она 2 неправильных вопроса... Она может ошибиться 2 раза, и она ошибилась, да? Да, она ошиблась, и уже на 3-м вопросе Юрий Павлович сказал, что идите, отыгрывайтесь на трибуне, у вас там лучше получается. И девочка отыгралась и прошла в полуфинал. То есть она не сдалась, да? Да, не сдалась. Но в качестве теоретика, конечно, уже там меньше преимуществ, чем агонистам, которые на дорожках побеждают. Кто вас поддерживал, с вами ездил в Москву на съемки? Первые дни я была с Еленой Николаевной, потом уже приехала мама, и здесь тоже такой удивительный факт. Во время, в день, когда я выходила на дорожку, мама сходила в храм Святой Ольги. Этот храм находится возле Останкино. И как раз в этот день у меня была тема «Святая Ольга». И вопросы были как раз про православие, про
Не про православие, про христианство. Хорошо. Да, про историю Ольги. И вы с ними справились. Да. Виктория, а есть у вас какой-то ритуал или там поверье, или вот вы знаете, что надо вот это сделать, и тогда все будет хорошо? Во что-то, может, талисманчик вы какой-то с собой возите? Есть что-то такое? Да, конечно, есть. Это иконки маленькие даже. Ну, вообще, я всегда ношу с собой иконки. И даже когда мы поехали на региональный этап, я, к сожалению, потеряла иконку, которой уже 10 лет было. Я так расстроилась. Но Елена Николаевна сразу дала мне иконку свою, да, и, наверное, благодаря этому я тоже как-то прошла. Благословение да. учительское. И эту иконку я взяла в Москву тоже. И еще у меня всегда в рюкзаке лежат иконы. Талисман у меня вот тут клевер. То есть что-то помогает, потому что бывают люди говорят, нет, мы независимы ни от каких Человек обстоятельств. полностью был экипирован. Знаниями и помощью Господа. И даже талисман взяли. И, кстати, да, когда вот мы поехали в Москву уже, мы вот на вокзале зашли в храм святителя Афанасия, помолились, подошли к иконе Сергия Радонежского. И тоже благодаря этому, наверное, все-таки получилось. В храме очень хорошая женщина работает. Да, Зинаида. На свечном ящичке, да, Зинаида. Она сказала, я за вас буду молиться, я поставлю завтра свечку, ничего не бойтесь, я прям с вами мысленно буду. Идите вот посидите, побудьте в храме. И мы зашли в храм, там никого не было. Только мы вдвоем с Викторией. И мы помолились Сергию Радонежскому, который дарит свое благословение детям, учителям, которые учат, и детям, которые учатся, святителю Афанасию. И с Божьей помощью поехали. Виктория, какие ближайшие планы? Что вам предстоит? Вот сейчас наши зрители, слушатели, может быть, хотят поболеть за вас. Как они это могут сделать? Что ждать? 19 ноября будет программа, где я выйду уже на дорожку. Можно посмотреть, но это уже в интересах человека, будет ли он болеть. Так, ну мы с нетерпением ждем. Дальше как будут развиваться? Какой приз вот получают победители «Умника и умницы»? За что они сражаются? Чтобы стать победителем этой передачи, нужно пройти четвертьфинал, полуфинал и уже финал. Да. Но победителям дают право поступить в МГИМО без вступительных экзаменов. МГИМО — это один из престижных университетов России, можно сказать, даже уже самый престижный, потому что изучается 53 языка в этом университете и разные направления, вплоть до биоинженерии доходит. Но вступительный экзамен там очень серьезные, тяжелые, ДВИ по английскому языку, за которых нужно, чтобы поступить на бюджет, нужно набрать 90 баллов. А платно там учиться действительно дорого, и никто не захочет, на самом деле. Не под силу. Да, не под силу некоторым. И поэтому называют иногда, что МГИМО — это один из университетов, где учатся дети депутатов, самый такие университет. И также нужно сдать ЕГЭ на высочайшие баллы. Там проходной балл 298. Это проходной балл. Максимальные баллы. Все три предмета максимальные 100 баллов. И то, наверное, не дает гарантии. Да. Виктория, а вот съемка программы, которую вы 19 ноября, она же велась раньше. Кто там были ваши соперники? Откуда, может быть, вы поделитесь вот чуть-чуть? Честно, я не могу сказать, но я помню, что со мной мальчик был, Артур. Он из Нижнего Новгорода. И мы с ним тоже хорошо общались и за кулисами, мы там смеялись, что главное... Ну, у нас было такое, что, например, на красной дорожке человек не проходит, не может ответить на вопрос, его садят в тюрьму. И даже была такая ситуация, что... Нет, ему дают право либо сесть на трибуну, либо идти ва-банк. Если ты не отвечаешь правильно на вопрос, который задается ва-банком, то ты идешь в тюрьму. А там были вопросы по географии, у некоторых тяжело с этим. И этот мальчик, который шутил, и в итоге сел. Ну,
Его потом, конечно, Освободили. да, его освободили. И даже Малыш его спрашивал, а почему у вас дети там сидят? Когда Виктория рассказывает, кажется, это так весело и здорово, что это просто юмористическая передача. Вот, но я думаю, что там были какие-то тяжелые моменты, и, наверное, отчаяние кто-то. И вот мы сами понимаем, как вот этот тяжело, когда время, когда фактор времени есть. То есть ты бы ответил на этот вопрос, но надо чуть больше времени и так далее. Вот, наверное, вы видели не только там улыбку какую-то и смеялись за кулисами, но, наверное, были те, кто там даже и не выдерживали, наверное, как-то нервы и сдавали. И, ну, всякое, наверное, было. Нет, я сейчас смеюсь, может быть, потому что я уже как-то с облегчением Уже смотрю на это, да. да? Но там было тяжело. И как-то привыкнуть к этой атмосфере. Кому-то было тяжело просто там сидеть все это время. Вот со мной сидели рядом мальчики. И когда уже мы заканчивали говорить о Мольере, один мальчик крикнул «Слава Богу!». И это все услышали. Да. Мольер была. Да, Юрий Павлович, конечно, не ругался, но он потом начал смеяться, что мы так относимся к этому. И также были моменты, когда Юрия Павловича перебивали. Не мы, а те, кто находился за кулисами, которые снимали передачу. Там сидели мужчины, ну, такие веселые. Потом, когда я тоже за кулисами сидела, они смешили. То есть они действительно говорят громче людей, которые находятся в студии. Также уезжали уже после второго дня, не могли выдержать. Ребята из Москвы просто не приходили. И была такая ситуация, что мальчик, он не успел приехать к началу вот игры. Да. Не то, что он эфира, он вообще приехал в последний день. То есть ему просто дали возможность только посидеть за кулисами. Он даже... И у него был такой стресс, что он не мог сосредоточиться на теме. Он даже не мог понять, что за тема. Он не знал, какие книги нужно ему читать. У него были с собой книги всегда вот в это время, но он не мог сосредоточиться. Он понял, что уже возможность потеряна. Но Юрий Павлович его пригласил в следующий этап, который будет вот в ноябре, возможно, уже проходит. То есть вот не каждый мог выйти из этой ситуации вот таким образом. Вот. Ну, будет что вспомнить и так далее. Ну и вот Виктория нам так вдохновляюще и интересно рассказывает об этом. Может быть, сейчас наши слушатели, зрители тоже загорелись желаниями поучаствовать. Поделитесь секретом, как это сделать. Можно ли это вообще? Или это очень-очень редкий счастливый случай? Или, Николай, может, вы вот расскажете, все-таки ваша ученица добилась вот таких успехов? Я думаю, что почти каждый ребенок, который хорошо учится в школе, может достигнуть того же, чего достигла Виктория. Дело в том, что это нужно просто очень много читать постоянно. Знаете, сейчас дети мало же читают. Телефон заменил книгу. А Вика читает. Она любит книгу. Поэтому она читающая, она анализирующая, она очень работоспособная, ответственная. Она боится подвести учителя, семью, школу. Она не столько город, за себя область она не столько за себя переживает, сколько вот эта вот степень ответственности таких детей, такие дети на вес золота, понимаете? Вот, поэтому я иногда смотрю на нее, и мне хочется сравнить ее с дельфином. Потому что у них, потому что они очень много работают и получают от этого удовольствие, дельфины. И у них совершенно замечательная память. Вот как у Вики. Мы с ней вместе разбираем, читаем. А я половину потом забуду, что мы читали. Дискутируете, наверное, конечно, да, чтобы конечно. к этому быть готовым. Вы знаете, в силу жизненного опыта я уже понимаю, в какую сторону ее направлять. Например, с Мольером. Она не хотела его особо учить, потому что она, его не проходит фактически в школе. Я говорю, Вика, это у всех будет ахиллесова пята. Все будут этот вопрос не знать. Так и получилось? Да. На самом деле, да. Потом некоторые жалуются, я вообще не знаю. Поэтому ты должна сидеть над Мольером. Все возьмут Петра и Ольгу. Я говорю, а мы берем Мольера, потому что он для них абсолютно непонятен. И действительно на Мольере она вытащила. То есть просто нужно, опять анализировать. И она послушалась. Видите, она вот Юрий Павлович сказал, Вика послушала. Елена Николаевна сказала, послушала. Мама сказала, Вика послушала. Кстати, маме Надежде огромное спасибо за воспитание дочери, хочется сказать, потому что скромная, ответственная, я не знаю, очень работоспособная, воспитанная девочка. Это все благодаря, конечно, семье. Вот. Я
очень довольна тем, что вот у меня есть такая ученица. Мне кажется, все учителя в школе то же самое скажут, подпишутся под моими словами. Вика наша золотце. Итак, 19 ноября в 9 утра можно включать телевизор и поболеть за ученицу Костерёвской средней школы номер 3 Викторию Михайлову. А мы благодарим вас за такую интересную беседу. Ждем вас в нашей студии с новыми победами. Спасибо большое, что пригласили.